Ну, ощущения радостные, конечно, наша страна получила такой турнир, и это, безусловно, внесет лепту и в развитие баскетбола, и в развитие инфраструктуры нашей страны. Так что ощущения самые, самые лучшие, которые могут быть. Большая нагрузка является бюрократический аппарат, нежели инфраструктурные вложения. Поэтому, безусловно, никакой нагрузки не будет. У нас есть достаточно времени. Это не брошенный евро 2012, когда за полтора года пришлось делать то, что положено было сделать за пять лет. Здесь достаточно времени для того, чтобы конкурентно, быстро определить победителей, подключить бизнес большой и средний к реализации этого проекта. Хотелось бы, чтобы это было государственно частное партнерство, потому что, ну, во-первых, это большой плюс для бизнеса сегодня, потому что гостиничная база, построенная к евро, практически чем больше она будет задействована, тем лучше. Что касается дворцов, сегодня уровень жизни, допустим, по сравнению с тем, что было там 5 лет назад, в достаточной степени вырос, поэтому это может быть интересно бизнесу, эксплуатация таких залов, как концертных комплексов и многое функциональных комплексов. Хотелось бы, чтобы это было государственное частное партнерство.